Национальный банк Казахстана анонсировал старт государственной программы для повышения доходов населения «Халык Инвест». Главная цель данной программы – повысить благосостояние граждан Казахстана. Открываю мобильное приложение на телефоне, такой смотрю, такой, миллион. То есть я проверил нули, 6 нулей, нифига себе, быть такого не может. Доходность обещает Национальный банк Казахстана и гарантирует стабильные выплаты для всех граждан. Узнайте, как стать одним из участников проекта по ссылке снизу.